Туристы покидают Кушадасы и двигают в сторону Бодрума. Время почти 12. Мы идем грузиться в машину и двигать в сторону Бодрума, как я и сказал. Привет, Коте. Ты маленький, Коте, я знаю, но у нас нет еды, видишь? У нас нет ее. Посмотри. Ну что же, мы остановились на заправку на BP. Но там никакой толком еды нет. Но рядом здесь оказалось аутентичное такое кафе. Вот нам уже и чай принесли. Шикер. Мы попросили гюзлеме, хотели с мясом попросить, не уверен, что нас поняли. Но с сыром и зеленью у нас будет, потому что пейнир, слово сыр, я выучил новое недавно. Аутентичное красивое место с вот такими вот цветочками, солнышком и свисающим чем-то с дерева, похожим на тыкву. Вот, светильники сделаны из тыков. Сейчас будем гюзлеме есть. Скоро. Традиционная турецкая еда называется гёзлеме. Лепешка с сыром или с мясом, или с сыром и зеленью. Бывает, что с картошкой делают. Сейчас мы это все быстренько заточим. Да, мы сейчас откушали в местном кафе. Ну, вы видели, как это было. Зайдем в BP внутрь для санитарных целей и поедем дальше. Здесь, когда заправляешься вот это вот типа газом, здесь бензином, когда заправляешься, платишь прямо заправщику, а он пробивает тебе чек. Такие дела. Чудеса современных кабинок в туалетах. Относишь руку, и он открывается. Что, мы больше ничего не хотим, да? Мороженое не хотим? Нет. Мы приедем в Бодрум, и мороженое там. Чтобы у нас было разделение еды. Мы приедем в Бодрум, и купим мороженое там. Да. Иначе получится растягивание живота до неизвестных размеров. Нам это не надо. Нам это не надо. Вот эти ребята путешествуют на Форде Фиеста. Сколько раз были в Турции, ни разу не видели аварию. И вот первая авария, которую я вижу за все время. На светофоре кто-то кого-то догнал. И из-за этого пробка организовалась, потому что из двух полос теперь доступна одна. И нужно брать правее. Там какой-то дедушка догнал какую-то девушку. Ну или она задом сдала. Тоже вариант.
пути к Бодруму мы остановились, нам осталось где-то 20 километров. Остановились на обзорной площадке, потому что не могли не остановиться. Посмотрите только. Вау. Но вот это вот признак современности, конечно. Наш пепелац тю-тю-тю пока нас не подводит. Двигаем дальше к Бодруму. Короче, мы сейчас будем въезжать в Бодрум. Я уже снимать не буду, потому что боюсь пропустить какой-нибудь поворот. Но вот последнее, что сейчас... О, там тоже лайнер пришел. Что сейчас поснимаем. Вот, обзор вот этот наш. Мы его помним. Вот замок сейчас будет видно. Смотри, замок будет видно сейчас. Спускаемся в Бодрум. Медленно мы спустимся с горы. Как в том анекдоте. Вот, Кале, замок налево. Начинает все друг другу бибикать. Итак, мы в Бодруме, вот в таком вот отеле Наги Бич. Нам дали вот такой вот апгрейженный номер с террасой. Вот я захожу в него и хочу посмотреть, что же нам досталось. Дорогая. Что тут? Офигенно. Терраса с бассейном. Терраса с видом на бассейн. Все, что можно желать, это только второй этаж, но его здесь нет. Поэтому это максимально крутой номер. Он несколько раз нам сказал, что у нас номер попроще, экономический, но нам дали апгрейд, потому что, типа, ну, они вынуждены это сделать, тот номер занят. Такие вот дела. Так, у нас здесь душевая. Вот, свет есть. И у нас здесь все нормально, обычно. Курортно. А, второй этаж есть, но не у нас. А там балкончики. Ну это хреново, у нас целая терраса. О, тут есть запасное дело, если вдруг замерзнет. В общем, мы прибыли в наш отель Наги Бич. И это охрененно. Нам разрешили вот здесь вот поставить машину. Сейчас мы спросим, насколько долго можно ее здесь держать. Напротив у нас Мигрос. А сам номер у нас офигенный. Сейчас его снова покажем. Пошли. Yes, can we leave a car here or we should transfer it to some other place? It should stay here, but I need your key. Key. Yeah. If the Passat wants to go, here's the key. Thank you. Yeah, okay. Yeah. You can take your key from here, and it's our place. You know, don't worry about it. It's safe. Good. Don't Very worry. good. Thank you. Я ему просто ключ отдал, чтобы он переставил машину, если вдруг Passat будет уезжать. Вот и все. Итак, мы начинаем обзор отеля, в который нас поселили. Мы сами. Вот, Наги Бич отель. Вот такой вот белыми красками покрашенные номера домишки. Те самые белые домишки, которые мы видим, когда смотрим на Бодрум с моря. Или откуда там еще. Уровень у нас первый. То есть у нас был уровень второй. Мы бы видели вот бухту. Но мы будем видеть не бухту, а бассейн и море с первого этажа. Потому что нам дали номер с террасой. Вот с такой вот террасой. Как вот здесь вот. Сейчас мы ее покажем. Заходим. Вот так вот это выглядит офигенно. Вы только гляньте. Крутяк. Номер у нас 205.
Заходи. Так, повторный обзор номера. Нужен ли он, не знаю. Но, в общем, санузел есть. Нормальный, обычный. Так, все стены белые. Довольно-таки поюзанное все. Но все на месте, все есть. Розеток около тумбочек у кровати нет. Розетка одна. И все, похоже, больше нет. Но зато выходишь такой на веранду. Вау! Тут что, цветами засыпано. И смотришь такой на бассейн и на море. И у нас есть какое-то время для того, чтобы... Как ты думаешь, может мы сначала покупаемся, потом пойдем за билетами? Давай. Риск определенный есть? Есть. Но мы его примем. Ага. Nice and sleep. Over there? Yeah, right. On right. How much is this? 250. Ну что же, мы не успели приехать в Бодрум, как уже тут начинаем тусить и решать наши дела. Но тусить это не похоже, да. Решать дела, скорее всего. Решать дела, да, начинаем. И мы идем покупать билеты на паром, потому что нужно нам иметь гарантию, что мы на нем уплывем. Говорят, что они могут кончиться или там не хватить места, еще что-то такое. В общем, пока мы туда идем, можно смотреть на лодочки. Вот это, конечно, мотоциклисты, которые ездят по пешеходным дорожкам. А машина? Я бы им руки отрывал. Ну, машина-то ладно. Это водолаза я не помню. А я помню. Я помню, там какой-то был другой. А, или у этого водолаза я фотографировался? Да. Смотрите наш ролик про Бодрум и про замок в Бодруме, который тоже есть на нашем канале. Ссылочка сейчас будет где-то здесь. О, здесь что-то как-то хорошо. Прям О, да. справа он сказал. Мне кажется, он что-то не то нам сказал, честно говоря. А, вот, перед замком справа. Типа он сказал. Может быть, он и правильно сказал. Я еще перед самым этим, перед нашим походом посмотрел, как называется, собственно, паром. То есть по-английски паром это ferry. А boat это лодка, а по-турецки, как-то странно, паром ferryboat. А вот этот замок, в котором мы были. И заходили мы где-то там. Соответственно, это может быть как раз машина. Так, еще раз. Вот нам дали билетик. Машина в одну сторону 1850. И плюс человек в машине по 250 на человека. Итого 1600 плюс 500, 2350. И нам сказали, что отходит он где-то там. Но мы знаем, что он там отходит. И там где-то, короче, есть офис билет. Вот. И покупать сказали, типа, можно или лучше за день до того. Я говорю, а можно ли заранее? Она говорит, ну, типа, я не знаю, может, вам так лучше или не лучше. Вот это она уже не поняла. Ну, с языком сложно. Поэтому сейчас мы идем туда. И там узнаем, что там есть. Ну, вот он, этот паром. Нашли мы. Сейчас спросим насчет билета. Мы купили билеты на паром. Хо-хо-хо. Стоит 2 октября. Это был квест. Короче, я понервничал, я даже ему не додал денег. Как такое со мной могло произойти, не знаю. По-моему, он просто неправильно мне сказал. Но неважно. Да. А что ты хочешь? Мороженое. Мороженое. Купили билеты на паром, я уже про это говорил. Идем искать мороженое. Я что-то понервничал, ну, потому что первый раз все. И я еще понервничал, потому что нас привезли куда-то не туда. Вот, маркер. Красивые.
183 стоило, я 200 им отдал. Ага, хорошо. Ну что, мы приехали обратно, теперь зашли в Мигрос. Сейчас будем покупать что-нибудь. Например, воду. Пить охота. На этом пока все. Наш первый выход из номера в сторону пляжа. Закрываем дверь. Как вам территория отеля? Мне кажется, это прям какая-то сказка. Это как бы лучше, чем на фотках. Потому что на фотках казалось, что это какое-то маленькое что-то. А оказалось, что это, в принципе, вообще очень круто. Почему-то никто нигде не купается. Вот у меня вопрос, почему? Lunch and drinks. Пойдем поближе, может, к воде. Да? Его нет. Ты вообще не пойдешь? Вообще не пойду. Ну не пойдешь, не пойдешь. Но заставлять никого не будем. Ясно. И первое купание в Бодруме осуществлено. Здесь спокойно в этом районе Гюмбет. Ветерок дует, вода очень теплая, очень теплая. Прям заходишь, ее чуть-чуть буквально освежает. Вообще незаметно. Тут вот такой вот вид. И вот все основные достопримечательности Бодрума, они за вот этим вот мысом, там за ним. Поэтому вроде как это Бодрум, но вроде как не Бодрум. Вот, а там отели. И у нас вот отель тоже весь белый покрашен. Такой. Вот турист лежит, отдыхает. А другой турист ходит, рассказывает, болтает. Вот, на камеру. Так что все хорошо. Билет на паром купили. Можно спокойно отдыхать. Целых сколько? Сегодня до конца дня, еще завтра целый день. А потом только поедем дальше. Пока. Привет и доброе утро. Наше первое утро в Бодруме. В этот раз, в этой поездке. Мы идем на завтрак. Сейчас вам покажем, что тут у нас будет за завтрак. Вот такой прекрасный у нас тут бассейник. Давай. Что у нас на завтраке? Зелень, оливки, маслины, выпечка. Берем тарелочку. Кунжутные булочки. Кунжутная выпечка, сосисончики, омлет. Сначала нужно всегда все разделить, а потом брать. Но я так думаю, что здесь все, как всегда, одно и то же. Даже сосиски приготовлены одинаково. Зачерпнем омлета. Это вот какой-то йогурт, видимо, для хлопьев. Сыры. Это я для бутербродика. С колбасками у них, конечно, напряженка. Это какие-то колбаски непонятно какие. Вот это сыр типа моцарелла. Хотя написано фета.
Прикольно. Видели фету, которая похожа на моцареллу? Арбузик есть, виноградик, масло. Масло нам надо. Нужно сделать тосты, помидорки, огурчики. Вообще-то еще мало. Ну вот, в принципе, и все. А потом сделаем тостик. Плюс говорящих людей практически нет. Чай, кофе. Чай из пакетиков, как обычно, кофе из аппарата. Ну вот и все, приступаем к завтраку. Для тормозов написано: не кладите сыр. Тостер. Ну что же, вот мы и на пляже. Сегодня море спокойное, очень спокойное. Вчерашний ветер перестал дуть. Турист занял лежаки на первой линии вот этого прекрасного пляжа. Здесь вот люди уже вовсю загорают. Немного эротики. Я сейчас схожу за полотенечком и тоже вернусь. Речь идет с трудом, потому что расслабон такой чувствуется. Отель у нас спокойный, нет никакой анимации, нет детей, маленьких имеется в виду. Нет никакой шумной музыки, что очень хорошо. Ну, как говорится, отель пенсионерский. Ну, а, собственно, нам этого и надо было. Вот еще раз. Отель называется Наги Бич Отель. Вот так выглядит кафе. Бар. Ресторан я уже снимал. Сейчас подойдем к бассейну, попробуем водичку и узнаем, холодная она или нет. Потому что почему-то никто не рвется в бассейн купаться. Из чего я делаю вывод, что, может быть, он не прогревается достаточно для того, чтобы в него лезть. Оп. Вода вполне нормальная. Вполне можно залезть, не понимая, почему это никто не делает. Лежат красивые загорелые люди. О, а на дне бассейна нарисованы рыбы и черепахи. Видно? Видно. В основном контингент отдыхающих это англичане и немцы и голландцы какие-то, судя по речи. Но чаще всего слышится английская речь. Вот наш номер, наша веранда. И вон мое полотенце висит. Сейчас я его возьму туда, на пляж. Тут коте. Коте, как дела? Как сам? Расскажи. Не хочется рассказывать. Да что же они все от меня бегают-то? Вот типичные туристы этого отеля. Ну да, ну и турки еще, конечно, сами. Еще и сами турки в этом отеле отдыхают. Здесь вот у нас техническое помещение. Вчера оттуда, откуда-то ночью в 3 часа ночи звучала музыка. Мешала нам спать. Ну что же, камеру для сегодня оставляем в номере. По крайней мере, до следующего включения, которое у нас планируется с походом по Бодруму и осмотру достопримечательностей. Пока! Ну что же, мы находимся по-прежнему в Бодруме, в отеле Наги Бич. И здесь сегодня ветрено, но красиво, прикольно. Мы полежали вот там на пляже, вот там. А сейчас я отмокаю у бассейна. Уже, в принципе, обсох. Вода в бассейне довольно-таки прохладная. Ну, в море тоже, в общем-то, но в море теплее. И вообще, надо сказать, что сегодня вода холоднее, видимо, вчерашний ветер ее перемешал. А сегодня тоже ветер порывистый, дует так нормально. Так выглядит территория бассейна, все очень красиво, лежат красивые люди, загорают до черноты, мажут себя. В общем, и все классно. Вот человек купается, не боится. Так вообще народ, конечно, в бассейн не лезет. Тут есть лягушатник. В принципе, отель неплохой. У него здесь нет анимации, спокойно, нет громкой музыки. Вот там ресторан, который, в принципе, ничего себе особо не представляет. Питание здесь полупансион, поэтому нужно все заказывать отдельно, все напитки. Вот бильярд есть, мы вчера в бильярд играли. Видно его?
мы покинем отель сегодня с целью обеда. Пойдем искать обед сейчас. Пообедаем, потом, может быть, вернемся посидеть на пляже, потому что вечером на пляже прекрасно. Вечером вот такое вечернее солнце, оно не так шпарит. Хотя оно и сейчас не шпарит, вроде же 1 октября сегодня. Но все равно жарко и боишься сгореть. А у нас никакого... Сейчас вот мы пройдем к номеру, и будет видно, насколько шикарно здесь это выглядит. Все в белом цвете таком, греческом стиле. Вот, я на единичку не буду переключать. Вот туда лестница идет, вот она реально вот так вот выглядит. Вот, а мы проходим к нашим номерам. Вот комнаты, да. Вот отель такой довольно-таки ушатанный. И номера тоже. Но в целом норм. Выходим из нашего прекрасного отеля. Напротив нас Мигрос, где мы уже были. Где-то вот справа есть Хера кафе. Я посмотрел. Есть какое-то Хера кафе. Но с таким названием мы же не можем не посетить. Да, кафе? Интересно, как это переводится? Как-нибудь Хера. Это что-нибудь такое значит. Сейчас посмотрим. Мне кажется, вот там вот веранда наверху. Это вот оно. Судя по фоткам, которые я видел. Ну а так вот выглядит Гюмбет днем. Вот. Где только вход в него, да, непонятно. Вон там написано Хера, значит... А, здесь тоже? А может быть, вон где девушка? Заходим в кафе. На солнце хочешь или нет? Да. Okay. It's okay. Итак, берем интервью у туриста. Она сама согласилась. Если что, сама виновата. Скажите, Юлия, вот на текущем этапе нашего путешествия, какие у вас ощущения в целом? Мне кажется, это одно из самых лучших путешествий, которое было у нас с тобой. Даже не знаю, что с такого сказать. Потому вот... что вот это перемещение с одного места на другое в короткий промежуток времени, оно дает более углубленные впечатления и больше впечатлений. Очень интересно. И очень остро, я бы считал, я бы сказал. Потому что когда времени мало отводится, да? Да. Но очень всего хватает. Вот мы на пляже сегодня были буквально-таки... Я перехватил инициативу в интервью. Как обычно. Мы сегодня на пляже были буквально-таки несколько часов. Смотри, какие у нас напитки. О, смотрите, какой нам Это ж красота. лимонад принесли. Я так думаю, что это, конечно, из сиропа сделано. Ты держись, у меня из сока. Вот. А так вот, о чем это я? Несколько часов всего мы были на пляже, нам хватило потупить. Я даже несколько раз заснул, проснулся. И прохладный ветерок, конечно, дул такой в тени. Но было классно заходить в воду, выходить. Прогулялись, нагрелись, охладились, очень классно. Вот такой у нас октябрь. А вот такой у нас сейчас вид с веранды нашего кафе, куда мы пришли пообедать. Вот наш отель, там вход в него. И вдалеке другие гостиницы и кафе, которое называется No Name Bar. А здесь вот внутри вот так. Такие вот дела. Ну что же, мы откушали в турецком кафе обеда. Я вот прохожу, здесь такие цветные лесенки. Хочу их показать. Могу сказать, что было вкусно. Я съел шиш-кебаб, он стоил 650. Турист Юлия съела какую-то курицу, которая, по-моему, была 450 с грибным соусом и с грибами. В общем, всего мы посидели на 1700 с учетом чая. Если кому-то интересны цены, они примерно вот такие. На двоих, без всякого алкоголя. Просто 2 горячих блюда, 1 салат, 2 напитка холодных, 2 чая. 1700 примерно лир. Вот такие дела. Проходим, как обычно, текстильные магазины, в которых полно всего задешево. Ну что же, я сижу вот весь в таких лепестках цветов на вот таком цветочном балконе, такой цветочной веранде. Употребляю из маленькой бутылочки кока-колы из магазинчика Мигрос. И главное, я ведь дитя маркетинга, да? Я ее купил просто потому, что мне нравится. Потому что мне нравится дизайн. Ах ты, комар. Меня укусил турецкий комар.
Ну что же, мы приветствуем вас из Бодрума, из вечернего. Мы сюда приехали сегодня на такси. Мы решили уехать из нашей гостиницы, нашего отеля, не ужинать там, потому что ужин там, ну, такой очень средний. И мы решили найти какой-нибудь хороший ужин в Бодруме, заодно прогуляться и показать вам достопримечательности. Вообще-то мы уже снимали ролик про Бодрум, вы можете его посмотреть вот по ссылочке. Ой, фонарь зажегся. Там вы увидите экскурсию в замок и вообще наш первый визит в Бодрум после катамаранного похода. Но сейчас ситуация другая. Мы здесь совершенно по другому поводу, просто проездом на 2 дня. Первый день вот у нас... нет, подожди, это какой день заканчивается? Второй? Ну, какой-то полуторный день, потому что у нас завтра еще полдня, и мы уезжаем. Ой, к сожалению, вот он поет так громко, что я не могу продолжить чуть позже. Так, ну вот наша первая достопримечательность. Это мужчина на скамейке сидящий. Он с корабликом. Что-то здесь написано. Надо будет перевести, что здесь написано. Не знаю, что. Памятник, вероятно, какому-то мужчине. Основатель чего-то. Тут вот такой красивый, аутентичный Starbucks. И вообще здесь все очень красиво. Идем по аллее с пальмами. А можно идти вот там, где кораблики. Стоят разнообразные прогулочные лодки с мачтами. И вот что мне не очень понятно, что у них разрешено ездить на мотороллерах по тротуару. Фактически вот по этой области можно ехать. И вот они здесь все припаркованы стоят. Припаркованные. Но что хорошо, это то, что очень часто встречаются урны. Или просто пакет, надетый на кольцо. Авиапрокат машин. Барбершоп. Мы дошли до нашего места будущей посадки на паром. Вот он стоит, готовый нас принять. Вот будочка с кассой, а вот шлагбаумы для заезда. И я понял, что нужно будет ехать вот с той стороны. Тут улица односторонняя. И заезжать вот здесь вот по шлагбауму. Он должен будет открыться. Вот, феррибот дача. Вот здесь вот заезд. Надо будет ткнуться мордой и должны будут тебе типа открыть. Мы сейчас посмотрим еще раз сами. Вот, можно билет купить онлайн. Тут есть QR-кодик. Сидит там тот же самый мужик. Вот заезд на вот этот вот. Сюда вот куда-то будем заезжать. А сидеть будем наверху. А вот это вот еще один Бодрум дача паром. Так, ну разведку боем провели, изучили, что подъезжать будем оттуда. Дальгич. Памятник водолазу. По поводу него, наверное, сейчас пущу какую-нибудь бегущую строку. Что это за водолаз? Что это за памятник? Узнаем. Пока идем дальше. Тут еще будут другие фигуры, мы их тоже заснимем. Красивые иногда вот такие какие-то магазины чего-то. Эксклюзивное вино и напитки алкогольные. А тут есть детская площадка. Имеется какая-то картина с женщинами. Картина с женщинами на фоне заката. Это прикольно. Что это, интересно, за картина? А туда можно в эту картину просунуть лицо. И тогда ты будешь. И рядом есть расписной дом. И такой вот, на котором нарисован какой-то деятель искусства, похожий на Бетховена. Интересно. Портрет чей-то. Скверик с человеком, который спит. И тут памятник вот такой. Табличка почти оторвана. Видимо, памятник музыканту какому-то. Потому что человек с флейтой или с дудуком. У нас есть композиция, которая называется «Ящерица и кот». Ящерица у нас из мозаики. Такая вот. А кот совершенно натуральный. Привет, кот. Тебя как зовут? Че, как сам? Холодно? Тепло? Ну, извини, больше не беспокоим. Ящерица и кот. А сейчас мы вам покажем ресторан, где нас обсчитали, кинули и нагрели на бабки. Вот этот вот ресторан называется Гарем. Харем. Да. Пойдем к нему, перейдем. Вот этот вот ресторан. Да. This is the Turkish price, sir. We have nice Тот самый ресторан, где нас обсчитали. Да, мы здесь уже были, нас обсчитали здесь, да. Вот никогда не ходите в этот ресторан Гарем. Нам включили в меню, нам включили в счет
порции всяких морепродуктов. Не по количеству порций, а по какому-то там непонятному подсчету. В общем, мы заплатили за какие-то 30 там порций. И в итоге, в общем, ужасно обсчитали. И про это другие знают. Еще раз, ресторан Харем. Вон он, вот тот. Не ходите туда. Я, кстати, написал об этом на TripAdvisor тоже. Здесь вот у нас второй водолаз. К сожалению, около него присели какие-то люди. Водолаз, который снял шлем. И около него сидят люди, подбухивают, покуривают. Такие вот памятники в Бодруме. А вот там есть еще какой-то странный памятник. О, собачка. Композиция без рук называется. Это я так назвала. Как-то они странные композиции. Кто-то им руки отпилил. И они типа целуются без рук. То есть для любви, что руки не нужны, да? Прикольно. Это можно сфоткать на фоне заката. Вот скамейку, пожалуйста. Скамеечку посидеть не надо? А как туда залезать? А, типа не сидеть. Это, видимо, какая-то достопримечательность. Ну-ка. Вот здесь QR-код есть, надо отсканировать. Нам сегодня подсказывают, да, про достопримечательности есть какой-то бюст. Бюст человеку. Посмотрим, что за человек. Переведем и прочитаем. Не знаю, кто это. Ну, какой-то знаменитый человек, судя по всему. Итак, мы пришли на площадь. Площадь рядом с каким-то, видимо, парком. Итак, мы сейчас у входа в какой-то парк. Ну, соответственно, похоже на то, что это вход в парк. У него есть вот памятник, судя по всему, поэту. Поэту Назиму, видимо. Назим Хикмет. Вот тут фрагмент его стихов. А мы посмотрим, что здесь у нас на площади. Красиво. Ездят, как всегда, на мотороллерах. Там, где люди ходят. Может, это муниципалитет, типа, судя по флагам. Возможно. Белидиеси, это как раз муниципалитет. Женщина-пионер, которая совместила науку и искусство. Проект. Кто это за женщина? Это женщины, которые совместили искусство и науку. Ну, какие-то женщины, известные турецкие, которых мы не знаем. Здесь выставлены их бюсты. Вот. А здесь еще хэштег Бодрум. О! Хэштег Бодрум. Можно сфоткать его. Интересно. Вот это, судя по всему, Ататюрк. Вот, это вход в муниципалитет. Ну, до сюда, мне кажется, мы доходили. Или это очень похоже на Кушадасы. Да? Мне кажется, мы ходили здесь, но если мы даже здесь и не ходили, мы здесь сейчас пройдем. Вот голова. Голова. В общем, тоже памятник. Красиво подсвеченный минарет. Здесь похоже на все, на Мармарис, на Кушадасы, на все. Да. Здесь, в принципе... мы здесь ходили, знаешь почему? Потому что мы там вот где-то бродили по базару и какой-то где-то сок пили, потом пришли сюда. Кстати, про сок. Не хочешь ли ты бахнуть сачки? Да. Давай бахнем, вот он есть. Yes, sir. Granat? Orange. One orange, one granat. One orange, one granat. Small, medium, big, which one? Small. Small. Такие неприметные апельсины, но они очень сладкие на вкус, когда сок из них шмет. Мы довольно счастливые. Взяли один апельсиновый сок и один гранатовый сок. Стоит это по 200 лир. До хрена, потому что это 5 евро. А 5 евро это 500 рублей. То есть вот такой сок 500 рублей. Но зато на ходу вкусно. Дайте глотнуть-то. Ну, да. Мы шествуем где-то по базару. Курс у нас вот виден 32.43. Здесь какой-то маленький курс совсем. Потому что был курс 33.46. Здесь, как и во многих местах базары,
почти одинаковые. Здесь они вот так вот выглядят иногда прикольно. Шиша. Ой, это аутентичный какой-то кафе. Магазин. Ну что ж, вот как раз мы вышли к очередной мечети. Я так думаю, это вход в замок. Да? Там дальше еще можно в базар идти. А мы вышли ко входу в замок. Смотри, здесь это какой-то тоже скульптурный. Да, вот эту скульптуру мы в прошлый раз снимали, я помню. Это какая-то ракушка, раковина или что-то такое. Или моллюск. Что это? Понять бы, что это. Спонж. Губка. Короче, это морская губка. Видимо, это губчатый какой-то камень. Очень старый. Но вот по погоде я хочу сказать, что если мы возьмем меня, который слегка обгорел на солнце, это видно по лицу. Почему-то решил не мазать сегодня лицо. Думаю, что солнце в октябре не светит. Еще как светит, и я про это знал. Ну, в общем, каждый раз наступаешь на одни и те же грабли. Вот здесь вход, рядом вход в замок, а там впереди всякие офисы касательно паромов. Куча красивых кораблей. Одна подсветка замка, которую только что включили. Ну-ка. О, и выключили. Не понял, так вы включите или выключите? Вот замок там. Крепость Бодрума. Турист Юлия, что вы можете сказать по поводу стакана гранатового сока? Я его одолела. Он был очень вкусный. Свежий, прям свежевыжатый. Свежее просто некуда, да? Да, очень полезные витамины. А я вот до сих пор не одолел даже Надо апельсин. потреблять. А ты потому что разговариваешь все время. На камеру. Правильно, нечего болтать. Надо потреблять. Мы Слушай. сейчас будем искать ресторан, где поужинать. Да. Давай определимся, что мы хотим. Я хочу сибаса. Ладно, мы пошли в рыбный ресторан, короче. На этом пока все. Мы пришли в рыбный ресторан, который называется Пальмие. Пальмие. Стоит на углу, и вроде нам пообещали хорошую цену. Но сейчас будем, короче, смотреть, что из этого выйдет. Ну что же, вот мы и откушали сибасов. Съели мы 2 сибасов, каждый по 350 лир. Фиксированная цена, как ни странно, нас не обманули. Так и в цену и включили. Почему меня это удивляет? Потому что вот в Кушадасы, когда мы ужинали, нам одного сибаса за 1800 что-то, да? За 1900 сделали одного. Он, конечно, был большой, но на двоих. В общем, нам посчитали где-то раза в 2-2,5 больше. И непонятно почему. А здесь вот был намного вкуснее, солененький такой вкусный. Ну, в общем, короче, пути неисповедимы. Нужно пробовать, стараться и обязательно уточнять цену перед тем, как вы что-то заказываете, посмотреть как следует. Это весовая цена или это просто цена фиксированная за рыбу там какую-то. В общем, вот таким образом можно не попасть на деньги. Такие вот дела. Как выглядит вечерний Бодрум. Так же, как, в принципе, все остальные местечки. Но надо признать, что Кушадасы, как вам, турист, понравилось нам меньше. Ну, то есть здесь... Мне понравилось везде. Да, ну, нам понравилось везде. Но вот в Бодруме, конечно, все очень ухожено. Прям вылизанные дорожки. Нет никаких строек по бокам. Особенно вот здесь в центральной части. В отличие от Кушадасов. Там все прям, ну, контрасте на контрасте. А здесь очень красиво, так элитно. Люди такие прям ходят элитные. Такие прям ухоженные. В общем, ухоженные люди в ухоженном месте. Поэтому имейте в виду. Да, и мы уходим. Отсюда уезжаем. Завтра держим путь в Датчу. Все разведали про паром. Надеемся, сложности не возникнет. А сейчас мы идем в кофейню. В ту кофейню, которую мы в прошлый раз здесь открыли. Не мы открыли, а мы открыли ее как местечко. И в ней сейчас мы пытаемся согреться, потому что некоторые замерзли из нас. Не будем показывать пальцем кто. У меня тоже познабливает так, как это, не познабливает, а чувствую прохладу на коже, потому что все-таки я спалил себе некоторые участки тела. Клеопатра Инк. Некоторые участки кожи. Клеопатра Инк — это чернила Клеопатры, это тату. Да.
А кофейня наша где-то там, подальше. Мне очень нравится, когда вот надписи очень красиво оформлены, подсвечены. Это очень здорово. Прям класс. Вот их смены, собственно, наверняка. Вот, Зазу, например, классно. Свет, желтый свет когда, да? Классно. Уютный, желтый, теплый свет. Музыка такая играет. Мы уже где-то близко. Это хорошо. Кафе Неро. Вот оно. Да, мы там сидели. На улице теплее. Да. Ну что, будем что-то брать? Можем пойти на улицу. Can I have one cappuccino? Middle? Medium. Do you have any tea? Turkish tea? Turkish tea? Yes, Earl Grey. Earl Grey. Yes, one. And one apple pie. Okay. Here cup. Take away here. Take away. Take away. Вот мы кафе Неро купили. Мне вроде даже не сильно нагрели. Сейчас будем проверять на вкус. Хотя вот я чувствую, что, конечно, горячо. Не умеют, не могут они не греть. Недовольны я. В итоге выяснилось, что мне сделали американо, поэтому он такой горячий был. А потом переделали капучино на капучино, и он вроде не очень горячий. Хотя все равно горячий. Пресный, невкусный. В общем, кошмар. Наш кофе в Москве, вообще в России, в любом крупном городе и не крупном, в наших кофейнях кофе самый лучший. Лучший в мире капучино у нас. Вот так вот. Интересный объект обнаружился, когда мы гуляли около нашего отеля в Гюмбете. Вот такие вот прикольные шары. Не могу их не заснять медленно. Видимо, это приглашение в какой-то отель или ресторан. Классные шары. Так вот выглядит Гюмбет поздно вечером. Сейчас уже почти 10 часов. Мы прошли вдоль пляжа направо от отеля, а теперь вот возвращаемся обратно. Сплошные магазины, маркеты. Ну, все как обычно. Есть шанс понаблюдать танцы официантов. Вот они. Стандартная развлекуха для гостей. Все, танцевали? Конец сезона, никого нет уже в кабаках вечером. Человек это какой-то, да? Здесь вот можно проехать вниз к пляжу. Закрыто. Люди смотрят какой-то футбол. Помахал в камеру товарищ. Непонятно, некоторые любят, чтобы их сняли, а другие нет. Хотель Баба. Здесь у нас. О! Вот же наш отель. Да. Наги-Бич. И машина наша тут стоит. Стоит себе, никого не трогает. А вот так выглядит отель вечером. Мы спускаемся, тут подсветочку включили. Все очень красиво. Стены белые стали другого цвета. Ох, как акацией пахнет. Для меня это всегда запах Турции. Акация. Доброе утро. Мы приветствуем вас уже с парома. И я хочу сказать, что это было максимально нервно. Я вообще... Так вот,
Я вообще переочковал полностью. Я перенервничал дико, потому что меня навигатор завел на ту улицу, которую я вроде бы спланировал, вот на ту, что из нее прям можно выехать сюда на паром. Но ничего не вышло, я попал в тупик. В итоге маршрут перепроложился. Получилось так, что мы объехали другим маршрутом, навигатор нас провел. И в целом заехали нормально. Ну, еще задом я заезжал на паром на машине. Это еще вообще история. В общем, короче, я такой весь сейчас на нервах. О, ну главное, мы заехали, все получилось по плану, все вовремя. И мы не последняя машина, которая заехала на паром. Ну, значит, будем выезжать не первыми, но неважно уже. Пару слов о пароме. Паром вот этот вот Бодрум Дача, такой вот корабль, не очень новый. Идет 2 часа чуть-чуть, 2 часа 5 минут. И почему это хорошо? Потому что можно сэкономить время, в первую очередь время, ну, но не деньги. Потому что для нас двоих этот паром обошелся 2100 лир. Это примерно где-то 6000 рублей, да? Примерно, чуть меньше. И если бы мы ехали на машине, мы бы, наверное, меньше бензина сожгли. Но мы потратили бы, наверное, не знаю, часа 4,5. Вот. Потому что здесь ехать... Не, ну не 4. По-моему, ехать 180 километров. А вот так поперек ехать, плыть на пароме 50. Так что вот такие дела. Вот происходит погрузка машин. Какой-то Range Rover приехал, непонятно, будет ли он заезжать. Еще 3 машины можно. О, интересно, что вот там люди заезжают. Мне вопрос беспокоил, как же заехать. Они открывают шлагбаум, и ты заезжаешь. Ты заезжаешь, все нормально. Потом вот здесь вот садишься в тенечке. Местов мало, но есть. Ну, следующее включение уже будет то, как мы будем плыть. Да, ну вот тут на верхней палубе есть ряды сидений. Можно сесть и поехать прямо на открытом солнышке, если вы, конечно, такого хотите. А пока можем насладиться видами Бодрума с верхней палубы парома. О, Range Rover заехал. Range Rover занял место, как 2 машины. А мы вот здесь приткнулись сбоку. Внутри вот такой вот зал. Но теперь, когда я подуспокоился, могу сказать, что все на самом деле довольно спокойно происходит, без нервов, если подготовиться. А подготовиться надо, потому что билетов может не хватить. Всегда это довольно загруженная тема. И спасибо Антону Бакланову за то, что он посоветовал нам купить билеты заранее. Мы 2 дня назад, позавчера, специально купили билеты именно на сегодня, на 12 часов. И поэтому они у нас были. А так, судя по всему, тут не только машины, но и люди загружаются, естественно. Тут сидений много. И сейчас у нас до отхода еще целых 8 минут. Скоро будем отходить. И посмотрим, как это все будет. Уже завели моторы. Сейчас будем все снимать. Тачек набилась целая куча. И вот этот Range Rover в опасной близости стоит от нашей машины. Мне это как бы не нравится. Аккумулятор какой-то понесли кому-то. А у этой Теслы как будто горят фары. Ну что же, пора отходить вообще-то. Почему не отходим? Происходит какая-то тусовка по поводу того, что, видимо, у какой-то машины сдох аккумулятор, и ее не могут подвинуть. Great. Finally. So this was forbidden. Вот мы и отходим наконец-то с задержкой почти в 15 минут. По непонятной причине где-то какой-то аккумулятор, какого-то аккумулятора где-то не хватало. Платформу вот они подотпускают зачем-то. Интересно, зачем? Наверное, так положено. Bye-bye, Бодрум. Calm Down называется яхта. Типа, не напрягайся, отдохни, успокойся. А так в Бодруме видны максимально богатые лодки разные.
Здесь, в этом месте Марины, мы подходили на заправку в прошлый раз, когда были. Ну что, товарищ турист, вот у нас с тобой и прогулка и автомобильная, и пешая, и еще и морская в придачу. Как вам такое, Полный пакет. товарищ? Полный пакет. Полный пакет. Full package. Полный туристический турпакет. И вот эти бочки сверху стоят. Что это такое? Кто знает, скажите. А вот там наш Гюмбет. Видно. Там вот мы где-то жили. Хорошо, что сегодня море не волнуется и качки нет. Правда, она, конечно, мало чувствовалась, но чувствовалась. Ну что же, как проходит наше путешествие на пароме? Волна довольно сильная, я бы сказал, балл 3-4. Ветер не очень сильный, но есть. Посмотрим, мы уже подходим. По времени уже должны скоро подойти. Вот у нас капитан. Вот мы идем на дачу, уже она там вот где-то видна. Там. Классное судно, покачивает, солнце светит. В целом нормально. Пыхтим. Пойдем посмотрим, что там на верхней палубе. Недавно мы опубликовали видео про круиз на теплоходе Дягилев. Прям ощущаю себя, как будто бы там. Только более шумно. Тарахтят движки, более шумно. На верхней палубе солнцем все залито. Ветерок дует, но не сильный. Народ солнца не боится, сидит, загорает. В целом нормально тоже. Хороший вид. Яркое солнце. Парковку. Садитесь, пассажир. Мы видим море. Мы приехали. Ну что же, мы понервничали, но нашли паркинг рядом с отелем. Вот! Вода вроде прозрачная. Мы на фоне шикарных мест. Ну,